wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. Так, всем доброе утро. Понедельник. Я подумала, что если мы будем ждать, пока у меня появится хорошее настроение, то за это время может много чего поменяться. И, в общем, это, наверное, неправильно. Ну, почему-то мне так показалось. Так что, как есть. Нет настроения? Ну, нет и нет. Не всегда же все бывает отлично. Так, сейчас почти 8 утра. Так странно. Потому что сегодня каникулы начались школьные. И Данилу я не отвозила. Только Макса. И несмотря на это, мы позже, даже чуть не то, что даже в такое же время, а чуть позже приехали в сад. Но мы выехали, правда, позже. И встала я сегодня позже. Максим по воскресеньям у бабушки не спит. Я его когда забираю, он всегда засыпает. Тут даже не практически, тут всегда засыпает в машине по дороге. И вчера он до последнего держался. Если там в предыдущие разы он вырубался, мы еще не успевали из города выехать. То есть по трассе он уже полностью спал. И вот он укачивало так, что мы пока к дому подъезжали, он уже вообще, у него прям глубокий сон. Вот. Я в прошлый раз его на руках дотащила до кровати. И он не проснулся, еще и дома спал. Звук этот мне совсем не нравится. Надо гнать машину на СТО. Не одно, так второе, как говорится. Вот, а вчера он отрубился, уже мы почти приехали. Там, где-то 3-4 километра до города оставалось. И вот он вырубился все равно. Обалдеть. Кажется, должно быть столько машин. Как раз вот. Но, видимо, люди научились чуть раньше выезжать. И получается, мне удалось его растормошить, чтобы домой поднять своим ходом, потому что, во-первых, наше парковочное место было занято, а во-вторых, он не успеваешь. В общем, что пришлось стать далеко. Можете все меня обгонять. Я не в духе. Вот, и у меня там куча сумок была. Я вчера Озон получила первый раз в жизни. К большому своему удивлению, в феврале мне подруги посоветовали Озон. Посмотри, я кое-что искала для себя. Уже давно, нигде не могла купить. А там, где находила, там ценник был просто космос. Но тех денег не стоило вообще. Нет, стоило в любом случае, потому что мне это точно нужно. Но я хотела подешевле. И мне сказали на Озоне посмотреть. Я тогда посмотрела. Это было какое-то там, вторая половина февраля. Я его только сейчас заказала. Потому что, надо. Это мое здоровье. И сколько можно откладывать? Я уже который раз так говорю. И все равно откладываю. Но сейчас уже не хочу откладывать. Вот. И, короче, забирала заказ с Озона, потом продукты брала немножко, рюкзак, Максима пакет с игрушками, мне только Макса спящего на руках не хватает. Вот, поэтому пришлось его разбудить. И хорошо, он не успел сильно провалиться в сон, если честно. И дома он, минут 5 пока призничал. Без этого, конечно же, никак. Поедем, выбросим мусор с машины, кучу коробок. Зачем тащить домой? Вось.
все. И получается, к тому времени, как нам откололся кусок лежачего полицейского, и вот так неприятно объезжать, место мое так и занято. Ну, вот какой. Какое-то одно есть, мы тут устанем. Что мне потом все равно скоро уезжать. И, в общем, вчера Макс, к моему большому счастью, вырубился просто вот так. Что-то там 2 книжки почитал. Так. И вырубился. Стекло, отходу пластмасс, макулатура до верха. Какая прелесть. Такое ощущение, будто у меня не машина, а мусорка. Что-то я там для кошек попала. Не припомню. Так, сейчас я вернусь. Как сразу легче жить стало, а? Посмейтесь сейчас. Я не буду это комментировать. Просто посмейтесь. Снег сошел, эта ступенька стала как трамплин. Особенно заехать на нее. Особенно на моей машине с низкой посадкой. Так, ну что. Мне нужен был перерыв. Мне, конечно, этого не хватило. То есть того эффекта, который я хотела получить от этого отдыха, я его не получила. Но в любом случае я возвращаюсь к работе с желанием, на самом деле. То есть я прям... Я не то чтобы сильно соскучилась. Мне просто стало скучно. Блин, Бэха, ты такая страшная. Я тебя боюсь. Даже не хочу к тебе прижиматься, если честно. Это как-то чересчур. Столько места. Так неудобно в кожаной куртке на кожаном сиденье. Кто бы мог подумать. Но я все равно люблю свою машину. Сиденье у водителя практически в горизонтальном положении. То есть там даже не 45 градусов угол наклона. Как, ну, мне так неудобно. Я так не вижу, куда еду. И так мне не видно мое солнце. Вот. Приехали. Короче, мне стало мне скучно, да. Мне скучно. Я с этими посылками все бесконечно. Но сейчас уже все, что я хотела выложить, я уже выложила. И даже немножко то, чего не хотела выкладывать, но все же, да, то есть я 2 раза перебирала. Первый раз я перебрала это то, что очевидно нет. Ну, то есть сегодня у меня к этому душа не лежит. Я рассчитывала, ну, как я не рассчитывала, я приблизительно навскидку посмотрела, что где-то на 2-3 года должно остаться мне
запасов моей пряжи без фанатизма, да, то есть без вот этого фанатичного вязания по 150 вещей в месяц, хотя я таким уже давно не могу похвастаться. Желание есть, конечно же, именно желание столько вязать, но иметь столько одежды или там каких-то, ну, еще чего-то, такого желания у меня нет. У меня начался, кстати, полинос. И в этом году меня, похоже, совсем не пронесет, потому что в субботу я думала, у меня мозги вытекут через нос. Мне очень повезло, что у меня есть остатки от прошлого раза Никсар, таблетки, которые я пью от аллергии. И мне очень повезло, что он мне до сих пор помогает. Потому что все предыдущие препараты, которые я раньше пила, обычно 2 сезона. Ну, то есть 2 больших лета, да. С марта по октябрь там у меня такое сезонное лето полинозное. Вот, обычно я пила 2 года и потом уже переставала помогать. Ну, вот и Вигил я долго пила, но он сильно на сон мне вообще ужасно. Я даже сейчас, если бы я не знала про Никсар, я бы Тавигил бы не стала бы пить, только из-за того, что я за рулем, ну, каждый день стабильно. Я бы побоялась. То есть там настолько бесконтрольное вот это вот засыпание, что я бы за руль не села бы. Ну, то есть я бы просто таблетки не пила. Вот. И все, у меня начался полинос уже полным ходом. Я уже теперь пью таблеточку прямо вот встаю, утром выпиваю. Точнее, пока что ввожу это в привычку, но вот сегодня уже выпила, потому что я уже проснулась с опухшими глазами. Вот. Сегодня что у нас в планах? Мне нужно на Европочту. У меня одна посылка со вчерашнего дня. Я ее собрала и забыла взять, когда уезжала. Уже не стала возвращаться, потому что, ну, не люблю возвращаться. Вот сегодня поеду, скорее всего, перед Максом поеду. Ну, то есть часа в 4 выйду, мне надо на почту заехать, коммуналку заплатить. Я в субботу была на почте, но забыла эту бумажку, квитанцию. Вот, я бы дома оплатила с Ерипа и забыла бы давным-давно. Но хозяину нужна именно вот с почты этот чек. Зачем он ему, я не понимаю. Если такие же скриншоты об оплате можно сделать из интернет-банкинга, и вообще можно даже на почту, там, можно даже распечатать в конце концов. Ну вот, на почте сказал платить, ладно, никаких вопросов. Короче, надо будет заехать на почту, заплатить, и на Европочту отправить одну посылку. И все, больше мне никуда не нужно, поэтому сегодня я буду работать. Хочу вернуться к съемке видео. Желание есть, но в прошлое понедельник все было почти то же самое. Но я пришла, и мне стало снова как-то грустно. И я такая, я немножко повяжу. И вот неделю я вязала. Да, я покрасилась. Но мне уже необходимо было. У меня уже голова меня просто раздражала. Эти отросшие корни сантиметров. Сколько там, не знаю, 10, наверное, было. Совсем это уже отвратительно смотрелось, поэтому надо было что-то делать. И я безумно рада, что я все-таки попробовала. То есть я поехала не к тому мастеру, у которого я раньше красилась. Я записалась здесь в Дзержинске к той девушке, которая стригла Данилу. И, ну, мне понравилось немножко не мой цвет. Ну, то есть сейчас уже получше. Когда выходила из парикмахерской, мне тоже понравилось. Потом я дома начала присматриваться, и мне показалось слишком золотистой. Да? То есть, ну, я сама такое выбрала. Было похоже на волосы Золушки из сказки, из мультика диснеевского. То есть слишком теплый для меня. У меня сразу такая серая, уставшая кожа. Но я потом подумала о том, что, может быть, дело не в цвете, а в том, что я действительно эти дни, вообще эти там, пару недель плохо себя чувствую в плане, ну, настроения, да, морально именно. И, может быть, в этом дело, да, то есть сейчас как-нибудь что-нибудь случится хорошее, и тогда, ну, может быть, даже дело не в том, что я хуже стала выглядеть, а просто в том, что настроение такое, и кажется, что хуже выглядишь. Поэтому я дала время. Ну, вот сейчас мне пока более-менее нравится. Вот. И она мне там порекомендовала немного уход другой. Я там потом попозже съезжу к ней, куплю ночную маску, чтобы немножко постоянно освежать цвет.
прошлый раз я тоже хотела, но так и не добралась до этого дела. Вот, чтобы надольше хватило эффекта. Вот, и буду что-то брать, наверное, похолоднее. Не знаю. Пока еще не решила. Не серебро точно, может быть, что-то розовенькое. Что еще тут у нас? Ничего. Вообще ничего. Я в ожидании переезда. Меня немножко колбасит, потому что переезжаем мы, конечно, удивительно. Ну, все как обычно. У меня все не как у людей. Я еще не видела квартиру, но я на нее согласилась, потому что меня заверили, что там все хорошо. Ремонт вообще не требуется, ремонт там свежий, выглядит все хорошо. Планировку я знаю, потому что я была в квартире подобного плана, то есть я была в гостях в этом доме. Я знаю, как это все выглядит, но я на 100% не уверена, опять же, да, то есть я все сама для себя все решила, и мне 100% сдают эту квартиру, ну, по крайней мере, так это звучало, но все равно какое-то такое странное ощущение, да. Даже не знаю, как это объяснить. И нету четкой договоренности по датам, да, то есть вот как, допустим, мы сюда въезжали, там мы заключили договор с 3-го, но это был первый раз, как бы там, лишь бы побыстрее, да. Ну и хоп, и 6 числа переехали. А тут такого нету, потому что, получается, у меня договор с 3 по 3, и мой договор на самом деле еще не закончен. То есть мне надо уже предупредить хозяина. Я постараюсь сегодня вечером это сделать. Я бы уже давно его предупредила, да. Но сегодня я уже точно это сделала. Мне просто нужно было понимать, что говорить. Мне же тоже надо его по датам как-то сориентировать. А там вопрос в том, что там квартиранты, ну, те жильцы предыдущие, у них тоже до 3-го, но они там что-то там за собой подделывают. Соответственно, им нужно время. Я заняла твое место. Ну, какой хороший дядя. Мое место тоже занято. Но я скоро уеду. Я так не делаю. Ну, да, сейчас вот парковка разъедется, тут вообще никого не будет. Мест хватает. Но на вечер, на ночь я не ставлю машину ни на свое место, ну, просто из принципа. Вот. И, короче, они там что-то за собой подделывают. И, ну, мол, я как бы, может, не успеют, но вот должны 3 числа съехать. И получается, что если бы вот знать точно, что 3-го они съезжают, я бы себе там взяла, ну, 4-5 дней на переезд, 2 дня на вещи, 2 дня на то, чтобы тут убрать, да, ну, освежить все за собой, там, полы помыть, сантехнику, там, плиту еще раз. Ну, в общем, финишная такая уборка. И все. Ну, от силы бы неделю, да, потому что, ну, все-таки тоже деньги. Там плати, тут плати. За 2 квартиры. Вот. И меня это немножко напрягает. И такое есть волнение почему-то. Вот. Почему снимаю квартиру не глядя? Потому что других вариантов нет. Есть, конечно, ну, еще там сдают, но цены просто космос. Я не понимаю. И самое интересное, что вот сколько уже времени-то прошло, да, там числа 10-11, по-моему, я встречалась с хозяином, мы обсуждали, ну, может, чуть позже, может быть, 12-го. Не помню, то есть уже 2 недели прошло стабильно. И в тот день, когда я ему сказала, я смотрела объявление, тогда прям мониторила. И все эти квартиры, которые сегодня висят, они все до сих пор, ну, то есть с тех времен висят. И многие странные ощущения, да, то есть обычно что, ну, если так подумать, что если квартира стоит пустая, то, скорее всего, человек же рассчитывает, ну, хозяин квартиры рассчитывает на то, что она должна себя как-то окупать. Ну, коммуналку, что все равно платишь, да. И не скинуть немного цену для того, чтобы кто-то туда заехал, да, и это же все равно доход. Ну, то есть ты ничего не потеряешь. Вот стоит без жильцов, да, ты теряешь, уже ты платишь за нее коммуналку. Вот. А вот не скинуть совсем немножко с этой неподъемной цены,
ради принципа и оказаться в минусе почему-то для некоторых более правильное решение. Ну, я как бы не сужу, я просто интересно было бы послушать логику. Ну, то есть, почему так? Видимо, не жмет, ну, то есть, видимо, хватает, всего хватает, и вот только так, ну, может быть, я не понимаю чего-то. Не знаю, у меня не было квартиры, чтобы я ее сдавала кому-то, да. Вот, и все эти квартиры висят и однокомнаты за баснословные деньги просто. Цена, вы только вдумайтесь, вслушайтесь в эту информацию. Цена аренды 1 месяца однокомнатной квартиры, да, она там в новом доме, ну, там свежий ремонт, ну, как вот у меня в Фаниполе был, да, то есть ничего там советского нету, там все такое чистенько, аккуратненько, не супер-пупер, никаких там нанотехнологий, ничего, просто свежий, хороший, аккуратный ремонт, ты заходишь и вот чувствуешь, что как бы, ну, чисто, некомфортно, ну, то есть неуютно, а именно, ну, чисто, вот твое дело обжиться. Но стоимость за 1 месяц выше средней зарплаты по Республике Беларусь за 1 месяц. Ну как такое возможно вообще? Ну вот человек, да, даже если семья заедет, ну это разве это норма? Не понимаю я. Кто вообще эти планки поставил по стоимости? Да. Ну, что поделаешь. Кто-то вот сделал, да, и все, и все погнались. Моя тоже не дешевая. Но других вариантов нет. Ладно, что там у нас? 8:12. Я пошла. Начнем сегодня с завтрака. Вот. Я сегодня взвесилась. После выходных у меня, естественно, перевес. Я в субботу была в гостях у подружки. Офигенно провели время. 300 лет не виделись. Так насмеялись, что я еще домой ехала и смеялась на ходу. Не могла остановиться. Классно провели время. Вообще. Аж жалко, что мы так долго не собирались. Последний раз мы собирались, еще Макса у меня не было. Даже в животе. Ну, то есть я даже еще не беременная была, Максу вот уже... Ну да, получается, 4 года, даже больше прошло. Обалдеть. Вот. Мы пересеклись чисто в городе, и все это, наверное, в обед мы встретились и до ночи смеялись. Вот. Так что я прям отдохнула, перезагрузилась. И все равно не до конца. У меня, видимо, просто недостаток этого всего. Я слишком долго сидела дома и продолжаю сидеть. Вот. Но ничего, в апреле меня ждут приключения. Мне нужно заняться здоровьем своим во всех смыслах. Поэтому у меня там все уже назначено. Осталось только не соскочить. Что это для меня нормальное явление. Прийти к этой мысли в очередной раз, решить, что да, пора, откладывать можно бесконечно. Все, здесь и сейчас надо. Все, я иду, я записываюсь. Все, пошла, все, готово. Даже вот там уже там вещи какие-то подготавливаю. И потом в последний момент со страху соскочить. Но я очень буду стараться, чтобы в этот раз этого не случилось. Вот, так что такие дела. Что случилось с вами, мужчина? Женщина сидит в машине, разговаривает сама с собой. Вы хотите присоединиться? Я не очень. Вот. И я очень хочу, я поняла, что у меня большие комплексы. Ну, то есть я реально это время посвящала не только тому, чтобы там разрулить финансовые вопросы, но и найти для себя какое-то, как это правильно сказать, единение с душой,
Как бы это ни смешно звучало. Но мне это прямо необходимо. Но я такая, да. И я начала думать о том, что мне не нравится. Не то, чтобы не нравится, что бы я хотела изменить, да. То есть я сейчас в том... с теми мыслями живу, что мне сегодня нужно сделать, чтобы через 5 лет выглядеть лучше, а не хуже, да. То есть они... И понимаю, что здесь и сейчас не будет. Конечно, бы очень хотелось. Но лучше я сегодня начну много-много, нет, немного, потихонечку что-то делать, да, чтобы даже через 5 лет какой-то результат появился. И я поняла, что мне очень не нравится состояние моей кожи, лица. То есть уже как бы и воспалений, да, нет. Ну, то есть практически очень редко что-то выскакивает. Но то, что кожа такая пористая, сильно рыхлая, мне не нравится. И на лазерную шлифовку я так и не решилась. Ну, просто потому что мне кажется, что мое моральное состояние сейчас, оно не потянет этого всего. Вот. А соленые слезы по обожженной коже с коркой, я думаю, что это такое себе удовольствие. Плюс это очень долго, действительно, да. То есть это там же не день, не два, не три, сколько там, месяц, наверное, 2 требуется на восстановление. Я решила лучше долго дома, да, в домашних условиях, ну, с помощью каких-то специалистов, конечно, но вот чтобы без этого резкого трэша. Вот. Тоже в этом направлении сейчас буду работать. Дешево и сердито, как говорится. Ладно, я пошла завтракать, пить кофе. Посмотрю, что там у меня. Нужно достать что-нибудь, да, чтобы на вечер готовить ужин детям. Данила же дома. И за работу. Надеюсь, что ничего снова не случится, и я не передумаю. Потому что мне, ну, реально хочется. Вот. Ладно, все, я пошла.